Всем добрый день! Только 2 дня назад я вам показывала наше солнечное утро. Голубое небо, белые облака. И сегодня вот такая погода. Вчера был ливень, а сегодня нас очень сильно замело. Метель, снег. Даже не думает ничего таять. Да, вот тебе и теплая Беларусь. Но надеюсь, что это последние вздохи зимы. А какая у вас погода? Всем удачного дня и желательно солнечного.